Доброе утро. Мое утро началось не с кофе, даже не с чая. У меня сегодня заказ на тортик, и я устала пораньше сходить в магазин. И застряла в лифте. Сижу вот. Села, сижу, жду. Вызвали лифтера. Сказали сидеть до получаса. Называется, встала пораньше сходить в магазин. Сижу на полу. Жду. Надеюсь, скоро меня отсюда достанут. Освободили меня с лифтом. Просидела я в лифте где-то примерно час 10, час 15. Потом, когда меня освободили, я съездила в магазин все-таки. Приехала домой, сделала тортик. Вставлю, вам покажу сюда. Но кто подписан на меня в инстаграме, тот его уже видел. Я там добавляла видео с тортиком. И покупалась, и сижу сейчас с Артуром в игровой, он играется. А вечером мы планируем поехать в гости к Ане. Она живет в частном секторе здесь, в Польше. Учит мой ребенок. Хотим первый раз, это сколько мы... Так, я уже запуталась. Последний раз мы жарили мясо на Западной Украине с Сашей в феврале. Март, апрель, май и уже середина июня. Где-то 3,5 месяца мы ничего нигде не жарили, не собирались. Сегодня решили, что мы хотим попробовать девочками сами пожарить мясо. Мы уже купили в магазине готовое. У них тут много таких полуфабрикатов, которые там запаянное мясо, уже замаринованное. Не знаю, мы ни разу не покупали, вот купили, хотим попробовать. Потом возьму вас с собой, покажу, расскажу. Вообще, конечно, знаете, такой период настал, когда прям очень-очень хочется домой. Я вот жду одного момента, очень хочется, чтобы поскорее начали освобождаться наши территории. И сразу же соберу все свои вещи и сразу же отправимся домой, потому что уже очень сильно соскучилась за Сашей, за домом, за родной своей Украиной. Кто там писал, говорил, что мы приехали здесь оставаться. Мы не планировали, не планируем здесь оставаться. Огромная благодарность полякам, потому что они нас приняли, приютили, приняли, помогают. Это вообще спасибо большое, огромнейшее. Но я люблю Украину, я люблю свой дом. И как только, так сразу мы вернемся домой. Поэтому не пишите ерунды. Артурчик. Мы обязательно вернемся домой. И я надеюсь, что это уже будет очень и очень скоро. Мы уже приехали к Ане в гости. И смотрите, какая красота, такие кусты необычные. Давай, ты осторожно. Не, мне проезжай. Нормально. Нормально? Да, мне нормально, в принципе. А тебе как? Мне тоже нормально. Смотрите, какие Ты красивые. снимаешь видео? Да, увидишь себя на канале. А, Какие красивые. Всем привет. Я естам Зуи. Я естам from Украины. Какие красивые. Слушай, это прям как будто... Они такие красивые. Да, они как пионовидные, что ли. Да? Да, не совсем как розы, да. Похоже на пионовидные розы. И вот тоже какие красивые. Дети тут бегают, играются. Нам принесли такой
Она позитивистка. Агрегат. Такое прям туча, как будто дождь будет. Так, я вот тоже думала, что будет дождь, но нормальное такое ясное небо сегодня. Но мы с Женей ехали, я говорила, Женя, будет дождь. Но, слава богу, нету. Что-то там рассказывали, что здесь что-то как-то там открывать. А прикольная штука, только что с ней делать? Вот сюда закидывать угли, закрывать. Тут нам показывают, что там еще даже есть температуру. Вот так закрываешь, показывает температуру, смотри. Потом вот так открываешь. Нам тут вот это вот они принесли, у них вот этим вот распаливают. Ты видела, какие цветочки? Нет, ого, какие-то странные цветочки. Я там подкладываю. Но там надо, чтобы солнце чуть-чуть подсело. Это они так цветут? А, они распускаются потом. Такие цветочки. И птички поют. И даже вишенка тут есть. Селфи она делает уже. Только приехала. Пошли туда пофоткаемся. Я так и хотела. Пойди пофоткаться. Ну так там солнце сильно светит. Вот это должно солнце. Вот это солнце должно подсесть. Ну пойдем. Послушайте звуки природы. Она под заказ. Ой, спасибо. Спасибо, спасибо. У них вот, я заметила, принято заборы прозрачные, а вдоль забора садят вот такие вот туи. Они с годами Показывала растут. на фотке. Вот этот цветок, вот это вот Да, он? только он похожий из этой же А. серии. Только Нет, вот это он, крупный. Ну, крупный. Он. А Это у тебя тоже другой. крупный. Нет, это вот такой же, только... Тут прям уголок фотосессии. Я эти розочки тоже фоткала. И вот это красивый куст, но тут падает солнце сейчас так, что не сфоткаешься. Надо подождать немножко. Как-то будем сейчас распаливать наш кастрик. Давай, Юля, я в тебя верю. Артему, Зачем? ну, чтобы он нам подсказал. Да, и мы сейчас сами сделаем. Зачем нам звонить кому-то? То есть, если что, мы мясо просто на сковородке потом будем. Да, не... да нет, я сейчас подскажу вам, я сейчас все скажу. Вот же он, этот момент. Юля туда... это так неудобненько. Сколько надо было все? Я думаю, что это точно надо. Да, потому что тут большой мангал. Так и вот это вот мы сейчас засунем эту штучку. Вот это? Да. Она будет, может, чадить. Не надо, мне кажется, Хорошо, её, да, там как краска скажете. или что-то еще. И вот этой штучкой можно... Или это не для Нет, этого? это не для Не этого. для этого? А для чего? А как её? У нас когда мясо переворачивать. По-моему. Так. Надо... Зажигалка есть? Не А, у меня знаю, есть от у печки тебя вот такая есть штука. что-нибудь? А, нет, И вот эти вот, Куда вот эти у бомжа штучки, они тянет? сказали, надо вовнутрь, я думаю. Ну, типа, хотя бы как-то вот так вот. Блин, это что, до комара укусила? Теперь чешется. Что сделать? Что сделать? Без мороза деда. Нет, не так. А вообще надо полить. Аня же говорила, что у нее там есть что-то. Вот она стоит. Вот это она? Ну да. Так давай, как-то интересно, ну, вообще открывается или только вот эта штучка? Нет, я думаю, что полигон пока не надо. Я тоже так думаю, что надо положить вот сюда, грубо говоря, да? На нее положить эти штучки. Подожди. Вот это должно убираться. Вот эти штучки убираются. Что мы через эту? Они такие грязненькие. Нас слышит нормально. Сейчас. Да ты немного полила даже. А как вы сняли сверху эту сетку? Не Я понимаю. Она извиняюсь, легко снимается. А. Что с ней должно происходить? Ну, искра. Какая искра? Она должна Как она гореть. искрится? Нет, Аня, надо спички. У нас нету. В смысле нету? Ну, вот так. А зажигалка? У Иры только есть. А где Ира?
Соседей. У соседей. Боюсь. Боюсь, нам это не поможет. Все. В общем, так было очень вкусно. Ой, я вам говорила, покажу, что мы купили. Вот такое вот куриное мяско мы взяли. Вот такие вот сосиски. Чувствую, мы их уже пожарили. Я хочу такую сосисочку. как И вот такие вот тоже мяско. Да, они тоже вот какие-то сосиски. Тоже сосиски. У них очень много вот таких всяких вообще в магазине на мангал. А мы и ту запалку, да, делаем? Может, костер просто. Оп. Не горит. Они сказали, что это А распалка. может бумажки какие-то надо еще? А я тебе сказала, надо вот эту штуку. Не горит. А где мы поливали вот это? Да. Может на угли прямо там где поливали? О, О, давай. молодец. Гори, гори, ясно. А нам дали вот эти штучки, они у них вместо бумаги. Да, сейчас, смотрите. Нормально. Только все не бросай, Кать. Нам Вот же так. потом надо будет еще тоже. Только надо, чтобы они туда... Нет, у них должна быть какая-то палочка. Может теперь перемешать надо? Да. А как? А Ладно, как? лучше не надо. Должна быть палочка. Это я сейчас Воняет. Да не, уже все не будет. Юля, только надо от огня вот это убирать. А где зажигалка? Убирала? Всё. Ага. Смотрите, огонь горит. Так, ну видите, что-то у нас тут горит уже. Аня, у тебя нет пшикалки от комаров? Я говорю, нам нужно срочно покупать что-то от комаров. Это первый раз, что комары. Так причем так укусила, блин, зараза, Не чешется. знаю, такая. нет, ни разу не кусали. Аня, как обычно, за ноги кусает какая-то фигня. Кстати, на этом же месте, понимаешь? Да, на том же? Это моя карма, да. Ой, погода. Кстати, смотрите, как они хорошо прогорели. Вообще. Это было бы не А зачем-то, плохо, подожди. но А, видите прожарить. же. Да. Ну, Она. Еще сфоткаемся, чтобы все Давай, сейчас мы еще сфоткаемся. Сейчас, подожди, тут надо. Аня, тут надо как-то, чтобы... Надо было Она сразу. говорила, что она даст перчатку. Ань, она обещала тебе дать перчатку, которую можно брать горячую. Я слышала. Попроси. Попроси мне перчатку, Юля, ты рискуешь, я тебе говорю. Надо перчатку. Ну, во-первых, она грязная. Да, я же сказала, она грязная. И первая оттуда. Нет, оно бы прогорело бы Оно бы сейчас. просто тоже прожарилось. Вот это Да, поэтому нам нужна перчатка. Надо было сразу его, прежде чем поджигать. А мы не могли налить по вот Надо этому, а было не потом снимать. ложить. А зачем вы снимаете? Потому что как мы поливали и подпаливали сверху. Так а ничего страшного, если поняла. Вот ты что, это гадостью, а потом на нем жарить? Так оно, наверное, ж пищевое, типа как. Что пищевое? Вот эта штука у нас Можно пищевая. пить с горла, То есть вот это пищевое. и подпаливать. Нормально. Давайте сфоткаем. Ты кто мне рассказывал, что килограмм углей? Давайте на фото. Это не килограмм, это 2,5. Я килограмм брала. А где ты брала такой маленький? Громче. Там такого не было. Так надо было сразу сыпать, Юля, это мало. Или мы потом еще? А я знаю, ты мне говоришь. Я думала, ты 2,5 высыпала, я не увидела. Ну еще хотя бы надо Так, досыпать, давайте да? сейчас поставим, может быть, аккуратно эти штуки. Ставьте пока оно, сейчас я Да. буду Вот это не девчачье это дело, я хочу сказать. А есть вот эта штучка? Давай вот так вот я сейчас это попробую поставить. Давай, хотя бы одну. А как она стояла? Вот так вот? Да, просто Вот это вот тут вот стояло. Просто вот так вот за вот эти штуки, видишь? Треть? Смертельный номер. Да, вот Как так. ее вытащить? Очень хорошо. Ну так тяни ее. вот так. Да. Аккуратно, Вот аккуратно. так, аккуратно. Оп. Боже мой. Какая ты молодец. Так, а угли надо добавить. Подожди, как мы туда потом не досыпем. А я потом не поставлю, что кусок будет большой. А мы не досыпем. От углей... Юля, не сыпется ничего. Какие-то какахи две. Надо дырочку.
Вы уверены, что надо столько много углей? Да? Мы не знаем. Мы это делаем впервые. Это Это какие-то прям, я не знаю. брикеты, да? Ага. Давай, пока не разгорелась, Аня, ставь. Подожди, надо же куда-то, здрасте. Они не разгорятся вам просто так. Девочки, этого мало. Надо еще сыпать вот этих брикеты. Видите, они вот эти, они маленькие, вот туда надо как-то насыпать, в ту сторону. Давай мне как-то... Что ты будешь делать? Подожди, у меня тут падают они вниз. Не надо поливать, подожди, надо их подколупать сюда. Так правильно, Подсунуть. полейте, оно будет, пойдет на них больше огня сейчас. Маловато не испортим вот эту угли? Нет? Не знаю. Давай, Аня, я потом аккуратно... А как ты польешь? Ты не польешь. И потом есть будем эту гадость, вот эту твою поливку. Убирай, убирай руки. Все? Сейчас еще сюда.